Замечая на ходу, Ирина Якубовская спешно зовет клиента в суд. Но храм Фемиды путает с торговой лавкой. Пешеход-велосипедист. Автомобилисты и велосипедисты не поделили зебру. Одни упорно не слезают с седла, другие принципиально не пропускают тех, кто едет по зебре. Но даже не все инспекторы знают, кто он, велосипедист на зебре. Пешеход или водитель транспортного средства, нарушающий правила. А что ты едешь? А что я должен делать? Пешком? Пойди пешком идти. Почти год Сергей Нехорошев из Комсомольска-на-Амуре пытается отменить штраф в 1500 рублей за то, что не уступил дорогу пешеходу. Девушка, съезжая с тротуара, не знаю, что там у нее случилось, но она упала, тут же встала, села на велосипед и поехала дальше. После чего меня догнал экипаж ГИБДД и обвинил, что я не пропустил пешехода, велосипедиста. Так и было написано в протоколе. Неважно, спешился или просто упал. Секунда на перевоплощение и штраф водителю. Если человек не едет на велосипеде, а ведет его, он считается пешеходом. Велосипедисты обязаны